Привет всем! Многие мои знакомые спрашивают, нет ли у меня образования дизайнера или фотографа и так далее. К сожалению, могу сказать, что нет, но очень надеюсь, что в скором времени я исправлю этот недостаток в моей биографии. Я очень люблю фотографироваться сама, фотографировать людей, и затем, что еще больше я люблю, это обрабатывать фотографии. Так как я не являюсь профессиональным фотографом и дизайнером, можно сказать, что я самоучка, все делаю сама методом тыка. Именно поэтому я решила сегодняшнее видео посвятить данному вопросу, это тому, какими программами в обработке я пользуюсь, и надеюсь, вам понравится мое видео, приятного просмотра! Во-первых, хочу сказать о том, что я огромный фанат компании Apple, и поэтому зачастую я делаю множество фотографий как раз на свой любименький iPhone. Что могу сказать? Качество фотографий меня в принципе устраивает. Ну, конечно, это не профессиональные фотографии, это просто любительские видео, любительские фото. Однако мне очень нравится программа для обработки. Поэтому именно с программ для обработки фотографий, которые предоставляются компанией Apple, я и хочу начать. Первая моя самая любимая программа для обработки фотографий, она называется Snapseed. Внизу, как обычно, я дам все ссылочки на название. Snapseed – замечательная программа, которая дает огромное число возможностей для обработки фотографий. Начиная с того, что можно сказать, что эта программа приближена к облегченной программе Photoshop. В принципе, вы можете создать резкость, яркость, контрастность вашей фотографии. Кроме того, что мне нравится больше всего в данном приложении, это тот факт, что вы можете создать такой эффект, придать эффект драматизма вашей фотографии. То есть ваши фотографии будут более насыщенными и очертания будут более жесткими. Данное приложение, на мой взгляд, не так хорошо подходит для обработки фотографий именно портретных, то есть человека. Больше подходит для обработки фотографий, например, пейзажей или различных зданий. Что могу сказать? Данное приложение, если вы смотрите по ТНТ, я думаю, многие девчонки смотрят, сейчас идет передача «Холостяк», и вот этот вот замечательный мужчина, который зовут Максим, он есть в Инстаграме, как, в принципе, многие звезды современности, и он активно использует данное приложение. Обычно, на мой взгляд, фотографии становятся несколько хардроковскими, что ли, более жесткими, более насыщенными. Что касается отрицательных черт данной программы, это то, что, на мой взгляд, она довольно непростая в использовании. Но, в принципе, если вы знаете, что такое метод научного тыка и обладаете им, у вас все получится, просто необходимо запастись терпением и посмотреть, как эта программа работает в различных вариациях. Также хочу сказать о данной программе, чем она отличается. Здесь практически нет масок, нет градиентов, то есть которые вы используете, применяете, фотография автоматически становится той, которую вы хотите. Практически каждая функция, которую вы будете использовать, вы должны регулировать вручную. Яркость, контрастность, насыщенность. Для кого-то это будет плюсом, для кого-то наоборот. Мне, в принципе, эта программа нравится. Могу сказать, что она находится в топе моих любимых. Итак, следующая программа для обработки фотографий называется фоторедактор. Ну, как я уже сказала, ссылочки я дам внизу, чтобы вы не ошиблись, что это будет именно эта программа. Что хочу сказать о данной программе. Мне она очень нравится, когда я не хочу заморачиваться, обрабатывать фотографии, когда я просто могу использовать различные градиенты, то есть программа все выполняет за меня. Единственное, что мне необходимо в ней сделать, это добавить HD качество или нет, и в принципе все. Программа очень легкая в использовании. В
в принципе, очень быстро вы можете обработать любую фотографию, которую вы хотите. Однако, что мне не очень нравится, это то, что, в принципе, небольшое количество градиентов предоставляются бесплатно, все остальное вы должны докупать. Но если вы единожды докупили и потом даже удалили программу, в принципе, все ваши купленные уже градиенты вы сможете приобрести, то есть получить бесплатно. На третьем месте для меня в программах по обработке фотографий идет программа так называемая Perfect 365. Эта программа, она используется именно для обработки лица. То есть, если вы делаете портретную съемку, довольно близкую, вы хотите, чтобы ваше личико было ровным, добавить реснички и так далее, эта программа замечательно для этого подходит. В принципе, что мне нравится, эта программа автоматически выравнивает тон лица, также вы можете придать румянец, накрасить глаза, добавить реснички. То есть, в принципе, когда вам скучно, вы даже можете поиграться с ней, с этой программой. Но вообще, для того, чтобы обработать фотографию, если вы хотите, чтобы ваша кожа была ровная, глаза более яркие, зубы более белые, она идеально подходит. Замечательная программа. Используйте ее. Надеюсь, она вам понравится. Кроме того, если вы следите за моими видео, за моими фотографиями, вы могли видеть то, что я очень часто использую различные блики на своих фотографиях, эффект такой как будто картины немножко. Я очень люблю данные эффекты, и для того, чтобы их активно использовать на своих фотографиях, я активно пользуюсь приложением, называемым Repix. В нем вы также можете изменить цвет, контрастность и так далее, но больше всего мне как раз нравится маркер, в котором вы выбираете тот эффект свечения, который вам нравится, то есть вот эти вот блики, и просто разрисовываете вашу фотографию. Все очень просто, быстро, качественно, и в принципе данное приложение, мне кажется, оно создает такую какую-то девчачью невинность, может быть, радость. Но сразу могу сказать, не переборщите, потому что иногда, например, на своих фотографиях я замечаю, что выглядят они довольно странно. Ну и напоследок, последним моим любимым, обожаемым приложением является приложение Retrica Pro. Данное приложение также является платным. Однако, тоже за чисто символические деньги, может быть, насколько я помню, за $2 вы можете ее приобрести. Данная программа, чем она мне нравится, вы делаете фотографию, во-первых, вы делаете фотографию уже в том градиенте, который вы выбрали. То есть вы выбрали какой-то определенную маску, цветовую гамму, палитру, и вы уже видите, какое фото в итоге получится. То есть вам не надо обрабатывать фотографию именно в цветовом решении. Кроме того, что мне нравится в данном приложении, это то, что вы можете автоматически сделать несколько фотографий. То есть это могут быть 2 фотографии, могут быть 5, 6, сколько вы хотите. То есть вы можете сделать такой небольшой коллаж. И чем мне еще нравится данное приложение, в нем вы можете выставить время, через которое ваш телефончик или это будет iPad автоматически сфотографирует то количество фотографий, которые вы заложили в программе. На мой взгляд, данная программа замечательная. Единственное, что мне не очень не нравится, это то, что она ставит свой бренд в углу на вашей фотографии. Но, в принципе, с этим можно смириться, или это можно как-то обрезать. В остальном замечательное приложение, используйте его активно, приобретайте, на мой взгляд, вы получите огромное удовольствие от использования данного приложения. Но это, пожалуй, все, что касается обработки фотографий с помощью айфона. На мой взгляд, данные приложения, о которых я рассказала вам ранее, они очень удобны в использовании, и в принципе их достаточно для того, чтобы получить практически профессиональные фотографии.
Итак, надеюсь, вам понравилось мое видео о том, какие приложения я использую для того, чтобы мои фотографии были яркими, необычными и интересными. Надеюсь, вы тоже затаритесь всеми этими приложениями, и будущее лето подарит вам огромное количество новых, ярких впечатлений с новыми прекрасными фотографиями. И помните, что красота в глазах смотрящего. Пока-пока!